я долго шла. Замерзла. О, костер. Кажется, здесь свободно. А что это вы тут делаете? Как что, фруктками балуемся? Горел костер в лесу. Дожди его тушили. Косой полосой они все лили. Им было невдомек, что грелись у костра, смотря на огонек разбитые сердца. Потреск печальных дров. Боли. Огонь тот был им кров, заступник роя горя. Потушен был костер, не греет больше души. Он будто добрый вор, боль забирал и слушал. Теперь его уж нет. Но в памяти он тлеет, и сквозь десятки лет сердца он также греет. Город, в котором мы живем, Новосибирск, носит разные времена года. Он приносит нам творческие встречи, вдохновение. Самых различных образов. Он зовет творить гармонию в творчестве и жизни. Он надеется, что мы будем создавать красивый, возвышенный образ, устремленный в будущее. О, Кристина, здесь я тебя потерял. Всем здравствуйте. Костер горит. Хорошо. Споем хорошую костровую песню. Греются люди, сойдясь над кострами, пламенем слов. Тьму разгоняет высокое пламя наших костров. В сердце стучится радость, и оглянись, взгляни, как разгораются всюду большие огни. В сердце стучится радость, и оглянись, взгляни, как разгораются всюду большие огни. Нас разведут городские квартиры, дни и дела. Старые угли от серого дыма скроет зола. Но остается песня, и к теплу тянешь ладонь. Волки огня потихоньку раздуют огонь. Но остается песня, и к теплу тянешь ладонь. Боги огня потихоньку раздуют огонь. Что-то еще на земле не смогли вы сердцем понять. Бросили посох, устав перегрит, время поднять. Время большая, совесть и других не вини. Пусть от тебя зажигаются жизнью они. Время большая, совесть и других не вини. Пусть от тебя зажигаются жизнью они. Время еще нас остудит, пожалуй, в полночь души. Снова найдется досужий пожарник пламя тушить. Но остается верность, и к теплу тянешь ладонь. Боги огня потихоньку раздуют огонь. Но остается верность, и оглянись, взгляни, как разгораются всюду большие огни. Греются люди, сойдясь над кострами, пламенем слов. Вдохновляющие нас костры живут у нас в
сердце. Они возрождаются в новых кострах, которые мы зажигаем в том числе. В кострах поэзии и песен. Все чаще осенью мы вспоминаем последний месяц лета, август. Он до сих пор бросает свои отблески в осенние дни, напоминая об ушедшем лете. Душный август в Сибири расстроен. Ведь не очень-то рады ему. Он последний, он в поле не воин. Ты опять задаешь почему? Потому что слезами прольются небеса в утешении земле. Потому что луч солнечный куцем завершает поры дефиле. Потому что под тяжестью плода обессилели ветви почти. Приуныла, ослабла природа, ей осталось недолго цвести. Потому что кончается лето, забираться нам в школу пора, и бесследно растает конфета и рассеется дым от костра. Потому что холодные ночи и короче дождливые дни — это время тоски многоточия, подготовки и тишины. Он раскрасил кусты и деревья, оборвал яркий гусь красоту. Душный август готовит варенье, чтобы мы были рады. Ой, ребята, я тут такое видела, представляете? Сейчас все расскажу. Дикие утки в осеннем пруду долго делили друг с другом еду. Сестрам не хочется хлеб уступать. Будет большое сражение опять. Кумушки дружка на дружку шипят, перья щипают и громко галдят. В воду ныряют, грозятся врагу. Так не достанься шулов никому. Холодно стало, мороз наступил, солнечный круг свой полет сократил. Видно, пора нам на юг улетать. Следующим летом вернемся опять. От теплых осенних дней мы переходим к холодным. И тем ценнее становятся для нас костры, которые нас согревают. В том числе костры творчества, костры песен и поэзии. Осень холодом и согреет в объятиях, когда станешь вырастать. Опять появится страх, как тогда, и вослепят умоляют. Я тогда не спасала себя, а зачем-то бросалась в воду. С головой все глубже и глубже, чтоб как реку его переплыть. Раскололись куски той дины, что держала твои ботинки. Кто-то крикнул: «Беги скорей! Что-то хочется прекратить!» Никогда их уже не увидишь, но они побегут за тобой. Я спасалась в холодную осень, но не верила фразам людей. Страх вернулся уже под ночь, когда холод сменила капель. Кап-кап-кап пропевали стены побледневших осенних зданий. Я бежала как есть, без оглядки, но страх искал потерь. Все же осень берет своя. Солнечные блики сменяют теплой погодой. Потом опять приходят солнечные дни. Но уже не такие теплые, а костер поэзии и песен продолжает гореть в любую погоду. Осенью часто происходит подведение итогов. Часто это воспоминания о том, что закончилось, воспоминания об ушедшей летней погоде, о путешествиях, а у кого-то об ушедшей. Я с вызовом ношу его кольцо, и каждому о нем слагаю письма.
Рисую по ночам его лицо, а за окошком падают все листья. Ах, мне бы улететь с одним листком и медленно к ногам его спуститься и прошептать: разлука — это сон, в объятия упасть, в нем раствориться, но не поднимет он с земли листок. Втянувши шею, он пройдет лишь мимо, и навсегда он будет одинок. А я другого назову вдруг милым, и будет разная у каждого судьба, но с гордостью кольцо носить я буду и все шептать себе его слова. Тебя я никогда не позабуду. Никак нас не отпускают воспоминания о лете. Август из костра своей янтарной погоды бросает отблески в осень. И одним из бликов, прилетевших сюда, будет песня, которая прозвучит сейчас. Скоро осень, за окнами август, от дождя потемнели кусты. И я знаю, что я тебе нравлюсь, как когда-то мне нравился ты, как когда-то мне нравился ты. Отчего же тоска тебя гложет? Отчего ты так грустен со мной? Видно, в августе сбыться не может, что сбывается ранней весной, что сбывается ранней весной. За окошком краснеют рябины, дождь в окошко стучит без конца. Ах, как жаль, что иные обиды забывать не умеют сердца, забывать не умеют сердца. Не напрасно тоска тебя гложет, не напрасно ты грустен со мной. Видно, в августе сбыться не может, что сбывается ранней весной, что сбывается ранней весной. Скоро осень, за окнами август, от дождя потемнели кусты. И я знаю, что я тебе нравлюсь, как когда-то мне нравился ты, как когда-то мне нравился ты. Скоро осень. Город, в котором мы живем. Новосибирск красив различными времена года. Он приносит нам творческие встречи, вдохновение, поток самых разных образов. Он зовет творить гармонию в творчестве и в жизни. Он надеется, что мы будем создавать его красивый, возвышенный образ, устремленный в будущее.
Живем в ладонях города, под крыльями России. Здесь рельсы звонко молода поющего Транссиба расскажут о содружестве страны твоей великой, и красоты, и мужества вновь засияют лики. Цветком пути стремительно родился этот город. Он к целям восхитительным добрался очень скоро. Дворцы наук зовущие, искусство изобилие, надобью весть несущую, мосты парят, как крылья. Все дышит устремлением к великим целям новым. Идет путей рождение в сознаниях готовых, и будущее молодо поет творящей силы в больших ладонях города, крылья России. Все же осень берет свое. Все же осень берет свое. Солнечные блики сменяются хмурой погодой. Потом опять приходит солнечные дни. Но уже не такие теплые, а костер поэзии и песен продолжает греть в любую погоду. Хочу собрать чемодан, сбежать в чужой город. Подальше, подальше, подальше. Без прощальных слов, заплаканных глаз и долгих сердцу объятий. Подальше, подальше, подальше. Пока не выиграю главную схватку жизни с собой, заливая внутри горячий кофе. Подальше, подальше, подальше. Где никто не увидит такую меня, не расскажет знакомым и друзьям, чтобы те порадовались от души. Дальше, дальше, подальше. Поезд громко стучит по рельсам. Стало легче теперь дышать. Прибываю на новое место силы, в мой великий знакомый город. Подальше, дальше, подальше. Осень дарит букет, листопад, закружив своей магией встреч. Все вернется по новой, верю. Подальше, подальше, подальше. Вести бы частичку себя, чтобы замедлить свой ритм и прожить все желания внутри. Фестивали поэзии и песни плавно переходят из лета в осень. В начале осени, в сентябре, они проходят еще на природе. В октябре перебираются в город, в теплые помещения. Но костров поэзии и песен не становится от этого меньше. Незаметно ушли сами, разделились, и рюкзачное идея братства. Что-то мы в гостях у лета засиделись. Нам идти пора, ему уже оставаться. И рассвет изогнув тугою, это лето будет жить дальше. Может встретиться когда еще такое, тоже доброе и без фальши. Посмотри, как этот мир вдруг стал тесен, обалдеешь от дорог шалых. Боже, сколько новых лиц и сколько песен. Мне же жаднее опять мало. Неспокойная душа в теле, ну чего тебе скажи?
года. Но какую зорьку мы доглядели, не дослушали какого лада. Успокойся, что ради Бога, души песен единение празднуй. Посмотри, как у тебя теперь их много, и какие они все разные. Посмотри, как у тебя теперь их много, и какие они все разные. Качается душа, захмелев слегка, взмывает над подмостками эстрады. Щемящий час разлук, далек еще пока, поют друзья, и все друг другу рады. Незаметно ушли, разделись, и рюкзачное редеет братство. Что-то мы в гостях у лета засиделись. Нам идти пора, ему уже оставаться. Что-то мы в гостях у лета засиделись. Нам идти пора. Ему уже оставаться. Погода всегда и всяк хороша. Осень вступает на трон не спеша. Весь над городом дождь проливной. Льет он по улице и мостовой, в окна стучится и просится в дом. Сердце мое проникает тайком. Закружится листьев медленный вальс, терзанием души звуча в диссонанс. Мелькают мгновенья, лица кругом. Обыденный день вдруг окажется сном. Сложились в итоге пазлы из листьев, расписанных хрупкой осени кистью. Прохладно. Улицы иду, как правило, одна. Нет, подождите. На ходу со мной тишина. Вдруг кто-то шепчет, шелестит, противник моих дум. За мною следом он бежит, осенних листьев шум. Хрустит, рассказывая мне о лете и весне, о солнце в сказочной стране, веселой желтизне. Внимаю эту глубину и вспоминаю вдруг я черноморскую волну, шум моря, отблеск юг. А наш костер поэзии продолжает гореть здесь, в Новосибирске. Новосибирск — непростой город. Он был рожден на великом пути России, на Транссибирской магистрали при ее строительстве. Строили Транссиб передовые выдающиеся люди своего времени. Аналогов этому великому русскому проекту нет до сих пор в мире, и потому Новосибирск от самого своего рождения звучит устремлением к великим созидательным проектам. На новом созидательном пути, стремящимся сквозь всю Россию, скоро железную дорогу
провести. Рожден был у Аги прекрасный город, он судьбу вбирал из новых слов и строил мост к великим достижениям чудесных крылов берегов, и песнями наполнил движением. Здесь чувствуя России новый путь, его дела растить себе упорно, ведь только научно наполняет грудь. Новосибирск крылатый и просторный. Суровые бывали времена, в них город был со всей Россией вместе. Коснулась всех великая война, трудились, воевали, жили с честью, и от победы, от ее высот к своей мечте протягивая руки. Здесь новый путь России шел вперед, рождая городов большой науки. И под Россию новый путь звенел мотивами большого созидания, а город рос ведь песни пел и строил скверы, мосты, здания. В потоке улучшения звучит, поет Новосибирск преображенный, он новую симфонию творит из лучших нот Сибири окрыленной. Храм нового пути стоит высок, храм подвигов и творческих решений, для всех великих дел сужденный срок несет идеи лучших достижений. И с этим смыслом вырастая ввысь, светло, упорно, доблестно, красиво поет цветок пути Новосибирск, навеки устремленного красиво. И лучше настанут времена, победам устремляющие быстро, но новый путь России будет в нас, и будет он всегда в Новосибирске. Первая часть нашего мероприятия завершается. У костра вас согревали стихами и песнями. Мила Коронникова, Анастасия Кольева, Ольга Пименова, Алексей Грачев. Кристина Гладкевич. Максим Шестиков. Друзья, сейчас будет 10-минутный перерыв для отдыха, а пока мы проведем жеребьевку. Меня зовут Сергей Чернов, кто не знает, я пишу стихи, и сегодня я прочитаю два тематических, уже древние, можно сказать, стихотворения, с которым, в общем-то, века этого, но я так долго и много его читаю, что оно уже, мне кажется, С которым мы познакомились с Сергеем Черновым. Первое называется «Убить слона». Как не знать о солнечном городе, вглядываясь в луну, я рисую ей мысленно хобот и два уха на лбу. Мне не скучно, но ради прикола или святого Петра не покупайте патроны, купите слона. Мы с ним сидели двое у костра. Он говорил про реку и про дважды. Я удивлялся, как горят слова, и что к рукам не приставала Саша. Вообще-то я люблю фольклор, и классика заходит мне не менее. Лишь бы горел и дали костер. Лишь бы и дали. Слава Богу. Я ночью говорю во сне.
головой бьюсь о спинку в кровати, словно с азбукой для не тех. Буратино для невнимательных, не способных к себе разглядеть за бумажным камином дверь. Этот ключик всегда в тебе. Говори, просыпайся, верь. Спасибо. Меня зовут Ксюша, и хочу исполнить песню Макса Коржа «Пламенный свет». Лес с деревьями долгими дошло, мелкими каплями прогонит гостей, и среди всех своих остались лишь самые стойкие на мятой траве, стелены покрывалами. Все сегодня здесь собраны, ребята с большими планами. Ответьте, что вы задумали, когда я шел на дым костра в полном луне по глухим местам, на шорох теней. И тут же на мой крик друзья кричали в ответ: впереди сверкал пламенный свет. Эй! Правнуки партизан, врагом стихии, пробираются в руках с ветками сухими, ноги колят шишками, не сандали, пьяные, счастливые, все попасть упали, дельные со взглядами, страну понять, продуманы планы, в ночном лесу погаснет свет, все тут проблемы оставили, когда я шел на дым костра в полном луне по глухим местам, на шорох теней. И тут же на мой крик друзья кричали в ответ: впереди сверкал пламенный свет. Эй! Где же вы, мои друзья? С кем мечтали, с кем хотели не теряться никогда, оставаться в теме? Деньги замотали все, деньги заменили воздух, и люди рядом, но уже не те. Так знай, что никогда не поздно, иди на дым костра в полном луне к глухим местам, где шорох теней. И будут там твои друзья, и радостный смех, обними меня, пламенный свет. Эй! Добрый вечер. Меня зовут Евгений Стаников. Я молодой поэт, только начал писать стихи. Но уже есть те, которые я успешно читал. Я хочу вам рассказать два стиха, которые посвящены осени. Первое, я хотел начать с мысли. Когда это история о том, как будто у листьев есть своя личная жизнь. И они также, например, собрались вместе и также сидят возле нашего костра, под нашим костром. Шелест. Листья со мной. Листья сегодня на мной кружили, пока я с мечтой смотрю на автомобиль. Ветер, словно задой пылесос соберет и отправится в беспечный полет. Куда они летят нас, это не знает никто. Проходит свой путь, городскую успех. Кто-то из них будет глубинный треки, а кто-то приземлится на птичьих гнездах.
думаю, куда листья ветер несет. Он другим их листьев шуркает, может страсть природу, они бережут. Их скоро проложат это иной маршрут. А что будет дальше, мы не узнаем. Я буду путешествовать лишь рассуждая. Пока кружит над нами ветер бушевавший, а одинок лишь на крыше листочек хороший. Лес. Точно терра с песком. Лиловый, золотой и багряный. Веселый, пестрый стеной, стоит над светлой поляной. Березы желтую резьбу, блестят глазами волны, как вышки, елочки темнеют, а между кронами синеют. То там, то здесь, в листве наклонно, просветы в небо, что о конце. Лес пахнет дубом и сосной, и за лето высохло над солнцем. И осень, тихой вдовой, супает высокие весны. Меня зовут Лилия Ваникевич. Я буквально год назад впервые прозвучала моя фамилия на радио. И это сегодня для меня такой знаменательный, можно сказать, день. Конкурс на радио мне дал возможность познакомиться с Кристиной. И благодаря Кристине тебе я вот открыла для себя вот этот творческий мир. И мне этот год был очень творчески неожиданно для себя самой. Вот сегодня я хочу прочитать два моих свежих стихотворения. Я их нигде не читала. Одно вот, собственно, про осень, которое в тематике этого мероприятия написано 2 дня назад, спонтанно, за 5 минут. Еще даже никто не слышал. Осень. Золотая, дождливая, спелая, с ярко-красной улыбкой рябин, тучи низкие, ветром развеивая, королева пейзажных картин. Это осень, на краски богатая, в ней игривость и мужество стати, и листва под ногами примятая, помогает помягче ступать. Осень – это души состояние, где и воля, и мудрости смесь. Легким может быть и увядание в ожидании зимних чудес. И второе, оно написано в начале сентября, но оно оказалось таким пророческим, в общем, для тех, кто ждет о событиях сентября. Взгляд приковывая к экрану, жду звонка твоего, как манны. Расстояние ведь не важно, я тепло твое чувствую в каждом слове, звуке и жесте. Пусть с тобой мы еще не вместе, время все по местам расставит, крылья мне за спиной расправит, пролетит, словно птица, осень, лист последние деревья сбросит, и придет твой заснеженный путь. Повторится свидание, осень, крепко стиснув меня за плечи, скажешь, как скучал я по нашей встрече. А пока жду звонок твой, как манна, взгляд приковывая к экрану. Добрый вечер всем, я Иванов, поэт не по образованию, но по призванию, как я себя называю, пишу стихи с 10 лет. И хотел бы вначале еще выразить большую благодарность Кристине за приглашение, за возможность здесь участвовать. Действительно восхищен всеми выступающими. Большая благодарность организаторам и за ваш труд, за вашу подготовку, за этот такой замечательный абсолютно, то есть который превзошел просто все мыслимые и немыслимые ожидания. Хотел бы прочитать 2 стихотворения об осени. Облака клочками, сонные лощины, побегут ручьями по земле морщины. Слышно на опушке птичьи щебетания, стынет кофе в кружке, снова ожидание. Шорохом осенним, травы зашумели, поездом последним годы пролетели. За окном низиной роща пожелтела, и посередине речка отбелела. Нет на свете хуже глупых обещаний, утонувших в стуже вечных расставаний. Тишина в степи, нивы опустели, снегу на постели место уступить. Обмелела речка,
покрывала стены, словно паутина старое крылечко, свежестью ветров, водяною пылью, сказкой или пылью, снежный лед покров. Там, где рос бурьян, там не будет ягод. Улетали на год птицы с тех полян. Если б знали мы, как напрасны слезы, как прекрасны розы посреди зимы. Не о чем просить, мимо проезжая, осень провожая, чуточку грустить. Может, это только был сон, тот, что вдаль тебя опять уносит, тот, что помнить обо мне просит, заходя по вечерам в окно. Меня зовут Алексей Назаров, я живу в рабочем поселке Машково, работаю в музыкальной школе, преподаватель по классу баяна, также концертмейстер, там опять коллектив. Недавно с детьми из Москвы только вернулись с поездки. Ну, об этом мероприятии узнала Дина Бучурова, вот Кристина Капитан, да, Градскевич. И приехала специально из Машкова, чтобы прочитать 2 стихотворения, но буду читать классику нашу, русскую, российскую. Значит, первое стихотворение, забыл сказать, сам я тоже пишу, но больше люблю все-таки читать, чем писать. Владимир Набоков. Стихотворение называется «Осень». Вот листопад, бесплотным перезвоном сад окроплен, свод легок и высок. Клен отдается вздохом и поклоном, последний свой узорный образок. И на листе огнистый ангел вышит, и радужно меж грядок борозда, и у крыльца стеклянного чуть дышит сиротка ель, как черная звезда. Ну и второе стихотворение, из-за которого, честно говоря, я вообще сюда приехал, чтобы прочитать, это стихотворение Владимира Ярцева. Вот я просто хочу спросить, кому-нибудь о чем-нибудь это имя говорит вообще, нет? Первый раз слышите. Это наш новосибирский поэт. Просто он жил очень тихо, скромно, незаметно. В 19 году его не стало, а сам он 45-го года рождения. Мы с ним были знакомы лично, мне этот человек очень дорог. И он писал замечательные стихи, это вот настоящие стихи, понимаете, это настоящая поэзия. Просто он жил очень незаметно, и вот я говорю еще раз, тихо и скромно, и ушел он также незаметной жизнью, прожил незаметно, но стихи остались. У меня 3 его сборника, думаю, вот одно из его осенних стихотворений хочу прочесть. Запомните это, Владимир Ярцев. Просто он не так на слуху, как там Елизавета Стюарт, да, или там Александр Денисенко, но он тоже, я считаю, это классик нашей сибирской поэзии, наш новосибирский поэт. В окрестных обобранных рощах дань светочки каждой снята. Вчера безрассудная роскошь, сегодня дотла нищета. Стеклянными сделались травы, сгорбатились поле стога, и пашня накинула траву, а вдовье черна и строга. И птицами край мой покинут, и в призрачном свете луны лежат неподвижно и стынут озера родной стороны. Ой, если подняться над этой огромной притихшей страной, над рощей до нитки раздетой, над темной водой ледяной, окинуть единственным взглядом все то, от чего без ума, и легким упасть снегопадом, и сразу наступит зима. Люди бросают в лесу всяческий мусор, идут с музыкой, вскрыв колбасу, пленку на землю швырнут. И выпьют бутылку вина, тара летит на траву или в кусты, не одна. Люди в лесу, как в хлеву, гонят долой тишину, им обязателен шум. Молча кладут под сосну сливы, арахис, изюм, ежиком, белочкам, чтоб кушали деликатес жители этих чащоб. Кланяюсь, батюшка лес. Ну и второе, слышу, там коршуны, они кричат, очень похоже на лошадиное ржание, если кто-то замечал. Да, слышу в небе конька-горбунка, что заливисто там и гогочет. Ты ослышался наверняка, пролетающий коршун кликочет. Хвойный лес излучает добро, в этом сказочном царстве блазнится. То не ветка упала, перо обронила волшебная птица. Ну, вот такие. У меня песенка. Это песенка такая в стиле рэп. Это Тивана и Юлия Фронкина. Песня называется «Осень – это не повод». Осень – это не повод расставаться со мною. Осень – это не повод
это что-то другое. Осень это не повод, просто стали короче дни или длинными очень одинокие ночи. Осень это не везде, мокрые листья под ногами опали, прыгают дождями. Твоими слезами, с любви, как с слезали, слезы твои щеки лизали, битое стекло под ногами, а в груди сердце камень. Давай тупо останемся друзьями с этой осенью и врагами. Не наплевашки между нами, было искрытание за стаканчиком, воспитанец запиской с записников, и в небо уходящий белый лайнер. Родители, что мы не пара. Подходим друг к другу, навязывали нам каких-то левых, нелепых, но зато богатых. Мы были счастливы, не имея мерзкой хаты. Не надо ни айфона, ни айпада, а как больно падать, совершили в самые низы, как рады эти люди. Почему не вместе способ, просто в этом виноват. Осень, это не повод расставаться со мною. Осень это не повод, это что-то другое. Осень это не повод, стали короче дни или длинными очи, одинокие ночи. Осень это небо, серое небо над нами плачет. Ну если его закроем все зонтами, встретились с ночами, многое вспоминали, смотрели в глаза, словно не расставались и скучали. Не буду поддаваться чувствам, пытаться воскресить то, что existирует искусство. Сердце бьется легче хрустальных люстр, не поменять минусный. В нашем случае невозможно, это очень грустно. Ладно, эту улыбку на лице она говорит, что счастливы, насыпается на память с бриллиантом. Родители довольны, достоин тебя, а я простой, нужно счастье простое. Ты слишком дорого стоишь, не по карману, не в золотом дворце согласна, даже с грязной тараканом жить. И все, лучшее время года — это осень, виновата снова. Осень — это не повод оставаться со мной. Осень — это не повод, это что-то другое. Осень — это не повод, стали короче дни или длинными очи, одинокие ночи. Светлана Минина, я в 2019 реально выступаю. До этого в интернете больше писала, вела свои страницы и дневники. Ну, зачем мне дневники? Не нужно, когда можно стихи пройти. И ездить сначала к Марии Першатской, потом на Поэтическую поляну, а еще в библиотеке Ахматовой на Владимир, знакомилась с Марией Першатской. Ну, все ее знают, да? Ну, она мне помогла, знать общество, писать и поэт. Поздняя осень. Осень все мчится вперед, как барышня строгая. Сентябрь прошел, и октябрь умчался во времени. Ветер сорвал разноцветные листья с деревьев, и не вернутся обратно былые дни. Тепло до весны не увидим в Сибири мы. Осень строго следит за природой. Природа в спячку уходит так быстро. Ноябрь скоро придет к нам холодный. Он будет зиму встречать, осень зиме кроватится. Птичка-синичка.
Прилетела птичка-синичка, в город ближе к людям. В октябре холодно стало, корм в городе легче ли найти. А в лесу снегом все засыпет, и зимой будет холодно, и холодно птички. И все насекомые исчезнут от холода вмиг. Негде будет синички корм добывать. Вот и полетит она в город, где ягоды, и рябины, и калины на кустах висят. Будет их бывать и на окнах, и балконах, и людей пищу будет искать. Смотрю на небо я с земли, на небе яркая луна, звезд множество. Я вижу в ясном ночном небе, как лампы дальние горят, как вечно ты загадками разданы. Не веря, что мы одни живем на матушке земле, ведь столько во вселенной звезд, а значит и планет там множество. Может, тоже кто-нибудь сидит и смотрит со своих планет на звезды во вселенной. И мы споем песню. Первый шаг, мой первый круг, только вспомнилась и светлей стал вдруг. Благодарю всею душой всех, кто со мной прошел этот путь большой. На исходе лета чужден рой. Не покидай созданный света, ангел-хранитель мой. После дождя радуги свет, а после музыки тихий свет. Предать друг друга нельзя, нельзя, и в музыке смотрит нам в глаза. В небе ночном на исходе лета таким жемчужин рой. Не покидай соками света, ангел-хранитель.